опять оно. Вот опять оно. Я не понимаю. Я не понимаю. Просто не понимаю. Я даже сделаю скриншот. Так вот. Раз. В смысле? Серьезно? Ам, эм, Так. Так. Боже, какой звук. Так, я выключила звук. Пробуем так. Как меня слышно? Так же самое хреново. М? А ну, а ну. Так. Так, я поставила вот так телефон. Убрала все микрофоны возможные. А мне кажется, так лучше даже. Меня слышно, нет? Ну, все равно где-то звук пропадает немного. Плюс-минус. Но все равно звук лучше, мне кажется. А еще, по-моему, это из-за плохого интернета. Я не знаю почему, хотя интернет, по идее, нормальный должен быть. Ну, будем надеяться, будем надеяться. Так, эту штуку я убрала. Теперь я могу наконец-то включить ускорители. Да, точно, наконец-то. Так, пишем. Оп-оп. Тихо, закрой рот. Ой. Стало. Надеюсь, я написала правильно. Так, иди сюда. Иди сюда, собака. Садись. У меня тут собака просто рядом, и она постоянно слышит звуки и рычит на всех, поэтому привыкайте. Это будет часто. Так, помолчи, Шева. Там соседи. Да, соседи. Так, сейчас я зайду на свой эфир. Сюда как-нибудь, сюда как-нибудь. А как я? А, так я же и так на нем. Тю. Завтыкала, извините. Вот так, лайк. Вот, я уже на нем, да. Так. Так. А ну-ка, сейчас как слышно.
Ой, ну, я сейчас слушаю себя в наушнике через этот ноутбук, типа, и звук лучше. То есть нету... Есть перебои немножко, но не такие сильные и ужасно неприятные, как в прошлый раз. Но я все равно не могу понять, как оно так работает. Вот. А еще почему я не слышу игру, кстати. Оно. О, игра. Так, тревога. А можно как-то настроить дополнительные настройки? Нету. А почему нельзя? Об игре выключить. Блять. Ой, извините. Ой, странно. Я не знаю, как лучше. Еще и тревога. Класс, прекрасно. Идеально просто. Просто идеально. Просто прекрасно. А если я попробую? Это, наверное, будет плохая идея. Раньше была какая-то это... Можно было... Да. Так. Пробуем. Как сейчас меня слышно? Вот я сейчас разговариваю типа в наушнике. Боже, еще хуже. Нет, в наушнике это прям полная фигня. Привет, привет, да. В наушнике это прям плохая была идея. Так что ладно, буду разговаривать так. Так, что у нас тут? Сейчас я обновлю, посмотрю. Ну, главное, что звук какой-то хотя бы есть, правильно? Я надеюсь. Я не знаю, меня это... Наверное, все-таки я выключу, наверное, музыку, потому что меня вообще совсем не будет слышно, если будет музыка. Так что я вообще полностью выключу. Ладно, давайте просто что-то будем делать. Просто что-то будем делать. Хоть как-нибудь. Мне надо... Что мне надо было делать? Я не помню. Сейчас здесь музыку звук выключу. Так, что мне надо было делать? Я хотела повключать наши ускорители, но это, наверное, на другой ферме я буду делать. Сейчас мы перейдем. Надеюсь, вы сделали себе чай, этот чай, кофе. Вот. Микрофон шипит. Даже сейчас прям. Ну, я знаю, что он шипит хоть чуть-чуть, но он шипит, да. Но я не понимаю, почему он шипит. Я прям не могу. Я уже все перепробовала. И то, и то, и то. Все равно везде звук плохой. Сейчас я вообще без микрофона. То есть я просто с телефона разговариваю. Если я сейчас подключу еще раз микрофон, тот, который у меня хоть какой-то, типа, у меня типа петличка, короче, оно тоже плохо работает. Я не знаю, почему оно так плохо работает. Вот. Но мне кажется,
так лучше, ну, типа, чем с тем. Ну, давайте я сейчас еще раз попробую. Шейла, перестань рычать, пожалуйста. Не надо меня доводить до стресса еще больше. С этим ютубом и микрофонами и всем остальным я себя точно доведу. Перестань рычать, что ты рычишь? Там никого нет. Вот. А сейчас, пока я буду это делать... А, у меня же Том работает. Но у меня Том по факту уже не работает. Так что, в принципе... Да, я слышу, как оно шипит. Ужас. Ужас. Просто ужасный ужас. Как оно шипит. Просто ужасный ужас. Ой. Ну, давайте еще раз попробуем. Найдем точку G, так сказать, микрофона. Я не знаю, как это еще назвать. Просто я не знаю. Я не знаю. Это просто надо новый телефон. Моему телефону уже знаете сколько? Очень-очень много. Очень много. И он уже, так сказать, доживает свои последние моменты жизни. И я надеюсь, когда-нибудь он получит то, что ему нужно. А почему я ничего не слышу? Почему я ничего не слышу? М, эм, Класс. Я вообще ничего не слышу. Ладно, хорошо. А, потому что я выключила. Я поняла. Так. Так, я ничего не трогаю. Но все равно звук ужасный. А если я отойду немножко? Вот так. Я не знаю. Очень грустно, если не получится ничего. Я хотела поиграть. Вот так лучше? Я все равно слышу, что оно репит. То есть я через раз, то есть пропадаю. Я в наушнике слышу, что я все равно немножко пропадаю, и оно не работает. А еще какие-то шумы непонятные, я не знаю. Ой, ладушки, ладушки. Что я хотела активировать? Да? Ну хорошо, тогда я вот так вот не буду трогать тогда все, что у меня здесь настроено. Я буду просто что-то делать. Давайте что-нибудь делать, бо я уже запуталась. Так. Да. А может тогда попробовать музыку включить? Ну это так. Просто мне почему-то казалось, что раньше было как-то можно было менять звук музыки. Пробуем сейчас, я включила. Сейчас я себя включу. Громкость типа менять можно было. Нету? Нету. Ой, боже мой, боже мой. Да, нету. Ну ладно, ладно, будем так, будем развлекаться как-нибудь по-другому. Но я думаю, это будет недолгий стрим, тоже где-то минут 30. Если он уже идет сколько, 11 минут, то мы сейчас немножко что-то поделаем. Я активировала ускоритель на печку. Печка это означает, нам надо много хлеба. Хлеба. Я сейчас его понаставляю, будем его собирать. Что-то поделаем на моей ферме. Здесь, это моя вторая, получается, ферма. Вот. Как я и говорила, я уже выполняла все задания по скачкам кролика. Вот. И что еще? Что еще? Также у меня, кстати, да, у меня Том, но у меня Том сейчас только на моем втором телефоне тоже. Вот, сейчас я посмотрю. Посмотрю, что здесь. Кстати, можно было бы попробовать с моего второго телефона зайти, но я не хочу рисковать прям. Это надо прям фирму на этот телефон устанавливать. Ну, именно мою. А вдруг я ее потеряю? Нафиг она мне надо. Вот.
Так что это еще не скоро нормальный звук будет, я чувствую. Вот. Так, а что я там? Садим пшеницу. Вот, я уже второй день пытаюсь себе... Я уже второй день пытаюсь себе увеличить место на в моем амбаре, но у меня постоянно не хватает места в плане лимит там, где 80 наших материалов. Я уже второй день его повышаю, так сказать, у меня уже его нету. И получается, если уже получится, то я уже завтра себе увеличу амбар. Хоть чуть-чуть. Уже хоть какие-то хорошие новости. Вот, что там наша пшеница. Расти быстрее. Тут у меня каких-то 3. Я понимаю, что их можно, конечно, покупать, но не хочу я ее покупать. Вот. Вот. Что еще мы будем делать? Я даже не знаю. Сегодня у нас событие. Сейчас посмотрим. Какое у нас сегодня событие? По-моему, у нас событие по нашим... Так, четверг по нашим посетителям. Да, события с посетителями фермы и распродажей на дому. Вот. Ну, я говорю, мне никогда они не приходили. Мы, конечно, сейчас можем посмотреть, но я очень сомневаюсь, что они будут приходить. Это бывает очень редко. У меня когда-то, по-моему, какие-то... Блин, амбар. Ладно. У меня, по-моему, когда-то какие-то были эти... Дорожки они покупали, и все. Поэтому я не думаю, что это будет получше. Так, хорошо. Здравствуйте. Все нормально? Ну, все нормально. У меня оливки, но оливки еще должны дорасти до своего, так сказать, момента. Так, тут мы собрали, да. Тут я хотела что-то продать. Давайте продадим кексики. Виснет. Я поняла, что виснет, да. Блядь. Еще раз. Почему оно виснет? Вот так вот продадим. И яйца тоже продадим. И вот это продадим. Я не хочу просто перезапускать интернет. Я боюсь, что оно прям полностью зависит. Хотя могу попробовать. Но я не хочу рисковать. Сейчас зайду. А ну-ка. Так, сейчас я заберу. Я надеюсь, никто сейчас не купит мои эти вещички. Я их себе продаю. Бо у меня был такой казус. Боже, какой ужасный звук. Да, было такое дело. Так, я заберу. Переходим обратно. Ой, так что да. Я надеюсь, что со следующей недели, вот, которая будет, уже будут какие-то доставки грузовиком по опыту, как в прошлый раз, потому что надо опыт уже повышать. Я хочу большие уровни достичь, как минимум вот эти мои дополнительные фермы, я тоже хочу на них повышать уровень, бо я немножко на них забила, к сожалению. Вот, на них тоже что-нибудь повышать надо, не забывать про них. Вот, и что-то там я еще хотела тоже, по-моему, увеличить амбар, но это прям уже потом, не сейчас точно, потому что я хочу увеличивать у себя на своей главной ферме. Вот. Так, что у нас тут? Тут у нас даже какие-то продукты есть. Сейчас я их пособираю. Посажу пшеницу. Собираю продукты. Продам себе на ту мою ферму и выставлю в магазинчике для вас. Как минимум те, кто смотрит, они будут знать, что я сейчас что-нибудь выставлю. Вот. Так, что я хотела продать? Вот это. Продаем себе вот так. Потом вот так. Это нет, вот это да. Вот, кстати, можете написать сейчас в чате насчет пароходов, как у вас состоят дела. Потому что я уже прошла их все на всех фермах, моих 3 как минимум, потому что я уже там все эти испытания прошла на ним, ту дорожку тоже прошла, так что, в принципе, я пока их не отправляю, бо
Конечно, то, что их стало больше из-за того, что не нужно ждать около 3 часов, когда они придут. Вот. Но тем самым так быстро уходят продукты, и я их пытаюсь экономить. Вот. И я жду, когда будут уже обычные скачки, когда надо будет отправлять пароходы, чтобы уже их, так сказать, отправлять все. Так, это я поняла. Так, я выставляю, что вам выставить? Выставлю всего по 10, того, чего у меня по 20 с чем-то. Так что те, кто на эфире, они знают, можете заходить ко мне на мою ферму. Ой, да, на мою ферму и забирать продукты, которые вам понадобятся. Вот. Сейчас я покажу вам, если вдруг кто не знает. Вот мой кодик. Да, там очень много можно заработать этого стройматериала. Прям я не могу. Я прям, насчет стройматериала именно амбара и силоса не знаю. Вот. А вот насчет расширения вот нашей фермы, да, вот именно вот много таких колышек, молотов, вот этой вот земли вот этого реально много. И я себе наконец-то увеличила вот место, я теперь хочу посадить еще больше деревьев. Вот здесь я так по десяточке понасаживала, а все остальные я еще пока не трогала. А их всегда не хватает. Так, пока я не забыла. Так, вы можете заходить сюда, можете что-нибудь покупать. Вот я повыставляла. Это мне, в принципе, пока так вот повыставляла. Кому что нужно, заходите на мою ферму и берите. А мы же не забываем про наш ускоритель. Бо я сейчас забуду, как всегда, что я его здесь поставила. И профукаю, так сказать, наш хлебушек. Оп. Вот так. Вот. Еще я не знаю, как себя заставить. Не знаю, как себя заставить на моих младших фермах, там, где уровень 14, знаете, такое. Просто-напросто все алмазы потратить на какие-то ящики, вот эти вот дополнительные ячейки. Потому что, по факту я же на этих фермах не играю прям полноценно. Они просто для тома у меня есть. Я на них хочу прям... У меня там около 50-60, а на некоторых еще больше алмазах. И на них по факту можно открыть много ячеек на той же самой пекарне, либо сахарнице. И тупо вот так вот понаставлять штук 10, знаете, этих там сахара того же самого, либо этого хлеба, и утром собирать, и так целый день. Это по факту очень экономит время, но я не знаю, как через себя переступить, чтобы это все сделать. Вот. Так, что тут? Тут. Садим. Грустно, что музыки нет. Скорее всего, там скучно меня слушать, конечно. Ой, ничего страшного, ладно. Я же говорю, мы недолго будем тут сидеть. Нам еще чуть-чуть осталось. Вот, что там в телеграм-канале ничего не писали. Я так смотрю на всякий случай. Так, ждем. Когда оно пройдет. Я уже не могу дождаться, когда будет осень. Осень уже скоро, конечно. Но я прям хочу, когда уже деревья будут опадать полностью все, чтобы наконец-то перестроить фермы. И, кстати, вот эту 66 уровня ферму, на которой мы сейчас, мы тоже будем перестраивать, будем делать планировку, потому что на ней пока планировки, как вы видите, нету, потому что здесь много оливковых деревьев, которые наконец-то я хочу уже убрать. И я больше их пока сажать не буду, я устала над ними сидеть постоянно. Вот, я их уберу и буду уже тут наконец-то строить что-нибудь, как-нибудь обустраивать. Надеюсь, что-нибудь другое, не такое, как на той ферме будет. Короче, что-нибудь придумаем. А еще у нас же почти 400 тысяч монет, и можно, в принципе, что-то купить. Главное не нажать на эту кнопку. Вот, мне же надо какие-то наши производственные здания открыть. Вот, у нас их 2 как минимум. Да, зимнее давление фермы, это прям да. Зимняя... Посмотрим, кстати, какие будут украшения в этот раз. Бо я ж говорю, я не по украшениям, но иногда украшения прям западают в душу. Прям хочется их купить. Вот, и в этот раз посмотрим, какие там будут. Так, у меня есть бутербродная и смузи-машина. Что мне купить? Я даже не знаю.
В бутербродной надо постоянно хлеб, а в смузи-машине надо постоянно ягоды. М, Я думаю, наверное, смузи-машину. Она, во-первых, дороже, быстрее деньги уйдут, так сказать. Вот. И я больше смогу на ней чего-то делать, потому что хлеба у меня не всегда есть хлеб. Так что ладно, да, покупаем. Раз, все, минус 200 с чем-то тысяч. Прекрасно. Ой, ужас. А, Да, бутербродная работает. Но это надо, я же говорю, это надо, чтобы было много хлеба, а у меня он не всегда есть. Это сейчас он у меня постоянно есть, потому что у меня много этих ускорителей на нее есть, чтобы у меня было много-много-много хлеба. А так-то нет. Ну, все равно, а сколько, подождите, сколько у нас бутербродов? Может, я сейчас раскошелюсь. 180. Нам совсем чуть-чуть надо еще накопить, чтобы купить эту бутербродную. Ну, посмотрим, посмотрим. Возможно, с этих оливок, что у меня еще есть, я их продам. И, возможно, еще и ее куплю. Так сказать, раскошелимся до конца года полностью. Будем банкротами до конца года как раз-таки. Вот. Так что да, насчет этих обновлений я уже не могу дождаться. Прям вот новый месяц, новые обновления, новые какие-то интересности. Вот. Насчет, кстати, этих, как она называется, забыла. Темная тема, типа Heyday. Я не знаю, я думаю, разработчики много читали про нее. То есть, ну, все, кто играет в Heyday, они все просят сделать ночную тему вот вечером. Заходишь. Я даже видела, ну, это типа как референсы были, не знаю, как бы оно выглядело, если бы была бы темная тема по игре. Вот есть светлая, была бы темная. И я прям хотела бы темную. Шейла, помолчи. Тут были бы фонари, а если бы еще они добавили такую прям изюминку, если бы фермеры, то есть мы, когда делаем какую-то планировку игры в самой фермы нашей, да, и мы расставляем фонари, и от них бы зависело, насколько будет светло на ферме. Ну, это прикольно. Ну, мне кажется, прикольно. Почему бы нет? Думаю, было бы неплохо так сделать. То было бы очень много, наверное, этих всех светильников на ферме. Освещало бы оно наши улочки. Так, здесь мы поставили. Сколько у нас еще минут? Сейчас посмотрю. Оп-оп-оп. 45. Ну, мы, короче, я поняла, мы будем долго сидеть. Так, что мы можем поставить? Пока поставим что-нибудь готовиться, чтобы не просто стоять, сидеть и болтать. Правильно? Так, соседи, не нужно стукать, пожалуйста, не стукайте. Не время, не надо. Не сейчас. Так, здесь мы можем поставить салатик. Здесь мы ничего не можем поставить. Здесь мы тоже... Нет, мы можем что-то поставить. Да, можем что-нибудь поставить. Не буду добавлять ночную ферму. Вот капец. Но мы будем добиваться, мы будем митинги устраивать. Ну реально, почему они не хотят? Что им стоит поставить ночную эту ферму? Ну, в смысле? Нет, ну понятно, что это, наверное, не так просто. Но я не помню просто на какой игре. Вспомнила. Боже, кто знает игру The Sims Free Play? Боже, это просто, это игра, я помню, в нее залипала сутками, ночами, прям я тупо в ней сидела, потому что у меня тогда только был, помню, планшет мне подарили на день рождения, тоже такой, короче, убитый, я даже не знаю, что это была за марка, как он жил столько времени, там, он где-то прожил года 2, наверное, если не ошибаюсь, я не знаю, как он прожил эти 2 года, ну, короче, мне его подарили, и первым делом, что я сделала, мне было тогда лет 10, что я первое сделала, когда зашла в планшет, зарегистрировалась в Play Market? Конечно, я зашла в Play Market, начала смотреть игры, вот. И я тогда увидела просто этот, типа как само слово Sims, а я тогда была помешана и на Sims, просто обычно, хотя у меня не было никакого там ноутбука, компьютера, чтобы скачать Sims обычно, хотя он бесплатный по факту, оказывается, был. Вот. И я такая, типа, ну, скачаю. И все. С того момента меня нельзя было оторвать с этого планшета. Я сидела в этом Симсе 24/7, а там же
тоже испытания есть, и они длятся так же само, как, в принципе, и в Heyday. Почему она не виснет? Пожалуйста, не висни, я тебя умоляю. Пожалуйста, не висни. Вы, если что, пишите, если оно виснет, пожалуйста, бо я так тоже смотрю, но не всегда оно показывается. Так вот, да, я вот, оно же там тоже есть эти все задания, там тоже, там, не знаю, читать книгу, например, да, там, и она читается 24 часа, в прямом смысле 24 часа. И я такая, типа, ну все, ну мы будем в это играть. И я играла, но я тогда еще не знала, что есть такая вещь, как взлом. И когда мне открыли Америку, что есть такая вещь, как взлом игры, и я ее взломала, с тех пор мне было неинтересно в нее играть. Ну, как сказать, я играла, но не так прям сильно, потому что там были дома, которые можно купить за деньги, которые ты там собираешь, копишь и так далее. Вот. Я как вспомню, 224 тысячи, по-моему, стоил дом. Я каждую частичку этого дома запомнила. Каждый туалет, стол, все мне там нравилось. И я все это хотела, потому что оно выглядело не так, как в обычном доме этой игры. Вот там все такое белое, знаете, роскошное и так далее. Я хотела в нее играть, тогда прям я ее играла прям 24/7. И в этой как раз-таки игре есть день, ночь, по-моему, если не ошибаюсь. Да, по-моему, там такое есть. Ну, к сожалению. Но мы будем надеяться. Мы надеемся. Мы таим надежды, правильно? Вот. Так, что мы здесь? Мы тут уже заболтались, я тут что-то делала, клепала, пыталась. Вот. Что-то мы сейчас тут делаем. Посадим. Вот. Тут у нас еще есть черника, но я не знаю, собирать мне ее. Ну, соберу. Это, наверное, уже кусты последние будут. Вот. А я сейчас так смотрела по этому Симсу, там тоже какие-то новые обновления. Но я чувствую, если я сейчас ее скачаю, то надолго меня не хватит, скорее всего. Вот. Поэтому я не буду даже, наверное, пробовать. На всякий случай. А вдруг еще затянет меня. Не надо. Не хочу. Так, я пока оно тут еще печется все, чтобы не тратить время, перейдем на мою старшую фирму. Может, там уже кто-то что-то купил. Ну почему ты грузишься так долго? Не висни, пожалуйста. Я тебя умоляю. Сделай хороший день для всех нас. Да, кто-то что-то купил. Да-да-да, да-да-да. Спасибо, спасибо. Так, хорошо, это я пока оставляю. Посмотрим. О, отбой тревоги, хорошо. Так, собираем наш рис. Наш рис собираем. Что нам посадить? Давайте посадим вот это. Посадим. Тут у меня уже есть, я вижу, да. А это у меня тоже, по-моему, посажено. Что еще? Даже не знаю. Так, вот. Но я пока не буду. А в смысле 40? А в смысле каждая по 40? Это как так? Смотрите, у нас новое путешествие, новая дорога, в смысле? Новая дорога. Так, ладно, хорошо, если у нас новая дорожка, значит мы будем сейчас что-нибудь выполнять. Так, ну мы можем посмотреть, но что-то подсказывает мне моя чуйка, что я буду выбирать вот этот вот. Да, 7. И вот этих вот латте у меня 9. Да, я выберу вот этот. Давайте что-нибудь пообсуждаем, что-нибудь, не знаю, например, обсуждаем фильмы. Почему бы нет? Напишите про какие-то фильмы, а я буду вам рассказывать, смотрела я их или нет. Но я зачастую смотрю сериалы. Я прям люблю эти детективы, короче. Там всякие, не знаю, мыслить как преступник, такое. Вот. Но это для тех, кто любит такое. Вот. Недавно я смотрела нашумевший сериал. Как он там назывался? Не помню. Про остров, девушку, которая приехала узнать всю правду. Как-то он там так назывался, я не помню, как он назывался. У меня мало батареи. Ой, ставим на зарядку. Надеюсь, от зарядки он не будет уже работать. Стерлинг Пойнт, вот. Стерлинг Пойнт.
Так что, если кто-то любит такую романтику, все вот это вот, то посмотрите, я вам советую. Классный прям фильм, сериал точнее. Но там 8 серий всего лишь. Может, когда-то будет продолжение, я надеюсь. Я думаю, что да. Потому что там такой был странный конец, типа, в принципе, хэппи-энд, но при этом что-то должно быть дальше. Поэтому посмотрим. Так, что я делала? Отправляла в пароход. Ну все, я уже отправила. 4 минуты ждем. Хорошо. Так, переходим за моим хлебушком. Хлебушком. Вот. Ой, так, собираем хлеб, садим хлеб. Садим? Почему садим? Так, собираем. Да. Отчаянные домохозяйки. Боже, отчаянные домохозяйки. Это... А я не помню, а сколько там всего сезонов? Я не помню, сколько там всего сезонов. Но там где-то вот 8, да, на 8 сезоне я смотрела, это было в прошлом году. Я смотрела, и я не помню, из-за чего я прекратила. По-моему, мне стало скучно смотреть его. Потому что там, ну я, по-моему, до 8 не, да, 8 сезонов. Я не дошла. Потому что я знаю, что там от Али Нет, у которой 3 или сколько там, 4 детей, у нее будет там рак, по-моему, да. Ну, не хочу спойлерить просто, да. Ну, короче, я не хочу. Не хочу. Последнее, что я помню, что я смотрела по «Отчаянным домохозяйкам», это то, что у того мужика, который... Я не помню ничего. Он ту свою жену убил или нет. Ну, если что, осуждаем. Если что, осуждаем. Бо я еще разбираюсь в этих всех осуждениях. Ну, короче, я очень много чего. Но я хочу пересмотреть. Хочу досмотреть, пересмотреть. Шейла, почему ты гавкаешь? Ну, что случилось? Ну, тебя ж никто не трогает. Вот, да. Вот. А с этими сериалами именно вот досмотреть у меня очень много чего. Вот, например, «Дневники вампира». Тоже напишите, смотрели или нет. Потому что я их смотрела с 1 по 4 сезон. Именно 4 сезон, 1 серия. Да? В магазинке можно? А ну-ка, сейчас посмотрю. Зая, перестань гавкать, пожалуйста. У меня пока нету. Может, на моей главной ферме сейчас перезайду. Спасибо, что написали. Да-да. Иди сюда, подойди ко мне. Чего ты рычишь? Ну там же никого нет. Что я говорила? Иди сюда. А у меня пока нету. Это, наверное, в магазине вы имеете в виду там Supercell. Да. Я смогу зайти лет 10. Ну вот я, да, вот «Дневники вампира» — это просто отдельный вид. Иди сюда, подойди ко мне. Не мешай. Иди ко мне, подойди ко мне. Давай, подойди. Пес Барбос. Ну вот. Да, там сколько тоже? Там сезонов 8-9 тоже, по-моему, этих «Дневников вампира». Я смотрела до 4 сезона 1 серии, потому что тоже не буду спойлерить, вдруг будете смотреть потом. Но там вот эта главная героиня, она потом все-таки будет с тем моим любимым персонажем, и она именно с ним будет в 4 сезоне, в 1 серии. И я дождалась, пока они будут вместе, и я прекратила смотреть. Потом дальше, говорят, месиво полное. Ну, когда-то в этой жизни я досмотрю. Этот сериал я когда-то досмотрю, но я не знаю когда. Я его в этом году продолжала смотреть. Вот. И тоже закончила по-моему, в сезоне 3. Не оседлала я его дальше досмотреть, не осилила и вообще не знаю, буду ли. Но надеюсь. Так, что там дальше? Тут я все собрала, здесь я все собрала. То, наверное, в Supercell, да, собрать 10 этих ваучеров. Я сейчас попробую. Точнее, в Superstore. Магазинчик сюда. Так, переходим на мою вторую. Так, что тут? Нажимаем сюда. Зайдите, кто смотрит, зайдите в Superstore магазин,
Тут можно забрать болт, если не ошибаюсь, да? Вот, бесплатный ежедневный подарок 1 болт. Это точно, я знаю, что можно забрать. Я забрала. Так, хлеб. Хлеб собираем. Все, нету места. Мгм. Нету места. Продаем. Продаем. Раз, два, три, 4. Вот так сейчас соберу. Я и с вами сейчас поделюсь тоже. Почему бы и нет? Раз уж такое у нас событие сегодня. Да, получить. Вот, ваучеры я собираю. Да, спасибо. Сейчас я тоже в телеграм-канале, если смогу, напишу. Вот, что можно забрать ваучеры и болт. Ваучеры и болт. Так. Можно забрать. Ой. Так, супер. Sell store. Ой. Так, какие еще сериалы я знаю? Милые обманщицы. Как вам? Я тоже их не досмотрела. Я буду рассказывать про те, которые я не досмотрела, но хочу досмотреть, но не буду ли, не знаю, буду ли досматривать. Вот. Да, «Милые обманщицы». Там, по-моему, про каких-то школьниц, которые выглядят как не особо школьницы. Вот. Вот так я написала, да. Вот. Школьницы, которые не особо похожи на школьниц. Привет, да, привет. Одна из них потом будет встречаться с учителем. Но мне нравится их пара, не знаю. Это, конечно, очень плохо осуждаем и так далее, но мне их пара нравится. Вот, но там все очень запутано. Это там прям очень все запутано. Там прям надо вглубиться, взять зошит и записывать все. Там все прям надо записывать, кто с кем, куда, кто пропал, кто умер, кто потом, оказывается, не умер. Ну, короче, все в этом духе. Вот. Такс. Ставим. Да, я обещала, что я сейчас поделюсь с вами хлебом. Я помню. Сейчас зайдем. Фух. Так, что? Я забрала хлеб? Нет, я не забрала хлеб. Так, у меня уже купили. Хорошо. Сейчас я с вами поделюсь немножко хлебом. Я буду выставлять по 5 штучек. Справа хорошо. Дякую, да. Гуляем ферму. Все добре. Так, забираем хліб. Хліб. Вже майже час. Скоро гулять пойду. Так, я выставляю. Выставляю. 5. Выставляю раз, 5. Вот меня сейчас смотрят сколько? Ого, 10 человек? Да ну. Нет, написано... Там написано 4. Выставляю вот так вот хотя бы чуть-чуть. Так вот. Так что зайдите, если что. 4. Вот так. Так. Не надо мне тут писать всякую плохую вещь, дорогие друзья. Не надо, пожалуйста. Мы же все хорошие люди. Мы культурные. Не надо мне писать плохие вещи. Ой, так. Я продала. Заходите ко мне на ферму, мою старшую. Я там вам хлебушек выставила. Презент, так сказать. Так, а мы ставим дальше. Вот. Что еще рассказать? Не знаю. Что еще? Недавно посмотрела... Да, не за что. Здоровья, так сказать. Хлебушек. Боже, когда я наконец-то поем нормального хлеба? Я не знаю. У меня когда-то... Расскажу про хлеб. Почему бы и нет? Когда-то был магазинчик возле дома. И там были хорошие тетеньки, я их обожаю. Вот, но этот магазин, ну, его не снесли, но их выгнали. И поставили новых тетенек и новый магазин. Но по факту точно такой же. Там тоже бывает хлеб, но он не такой, как в детстве. Вот в детстве, боже, вот то был хлеб, батон, вкусный, теплый, ё-моё.
Нельзя мне про него вспоминать, я есть хочу теперь. Вот, то был вкусный батон. А сейчас лучше не знать, какой он там. Так, ставим раз, два, три, четыре. Сколько? 5. Хватит на все, да? Хватит на все. Да. Так, тут тоже собираем. Тут тоже собираем. Рис ставим. Рис ставим. Вот так. Раз, два, 3, 4. Ну, весь поставлю, посажу. Да. Так, мы уже 30 минут стримим. Мы уже 30 минут стримим. Шейла, не надо рычать. Почему ты рычишь? Почему ты рычишь? Так, тут мы собрали, хорошо. Тут мы собрали, выключить. Ферма 3, это у меня будильник. Будильник на Тома. Это на моем втором телефоне. Мы сейчас зайдем. Вот. Я сейчас тебе, Шейла, кое-что надену на морду. Называется намордник. Да, мы его тоже приветствуем, да? Чтобы ты нам не мешала, зая. Скоро гулять пойдем, что ты гавкаешь? Так, что нам вибрати? Скільки по часу загалом граю в ігру? Я, кстати, дивилась, у мене є в Play Market, там сейчас есть функция, что можно посмотреть, сколько в день, сколько в месяц, по-моему, и сколько в год играю я по играм. Но в день я играю, где-то часа 4-5, наверное, смотря когда. Вот бывают же дни такие. У меня такса, но она у меня немножко такса переросток, да, Шейла? Я в телеграм-канале выставляла как-то фоточку, я еще потом выставлю. Можете делиться своими домашними любимыми питомцами под, например, последним постом, который я выставляла. Да, пес. Вот. Мы ее покупали на OLX, да, такая вот собака с рынка, так сказать. Вот. Но она, в принципе, похожа на таксу, она обычная такая прям среднестатистическая собачка. Вот. Но в некоторых моментах она все-таки не такая, как таксы должны быть. Но все равно самое лучшее, что может быть. Вообще у меня. Ей уже вот будет скоро 2 года. Ну, не скоро, но почти будет 2. Вот, так что она у нас еще малолеточка, маленькая. Сколько я играю по времени? Ну, я же сказала, в день где-то вот 5 часов. Ну, смотря когда. Вот, например, это было когда? 2 дня назад или вчера даже? Нет, вчера я играла прям играла. Да, вчера я прям не отлипала с телефона. А пару дней назад не было никаких событий, не было никаких заданий, не было скачек, не было ничего. И я тупо заходила в игру просто, чтобы что-то пособирать, и все. И я вообще ничего не делала. В такие, и тем более у меня не было не особо времени, я просто так заходила пару минут, и все. А так я могу, если честно, прям целый день играть. Если есть какие-то события, задания. Например, та долина, вот та дорожка такая, тоже с событиями, заданиями, то я прям могу не отлипать от нее. Так что да. Да, пес? Ой, такс. Такс. Хлебушек. Да, собираем хлебушек. Собираем хлебушек. Я тут параллельно еще Тома отправляю на втором телефоне. Поэтому так немножко туда-сюда, туда-сюда. Вот, поэтому да. Тут вот так вот получается. Так, собираем. Нету места. Нету места. Ладно, выставим. Выставим. Сейчас мы, наверное, знаете, что сделаем? Посадим деревья, которых мне не хватает. Бо я забуду, как всегда, на моей старшей ферме. Вот, посадим деревья. Кусты у меня какие-то, по-моему, есть, если не ошибаюсь. Смотрим. Вот. Ну, сейчас что-нибудь надо поделать. Бо я такая немножко не собранная. Ого. Ну, не знаю. Ну, я вот покупала, да. Насчет обмана, котики. У меня был котик. 18 лет ему было, но в этом году, в начале, к сожалению, нету его. Да, но я тоже котика очень люблю, но, к сожалению, теперь я котика больше, наверное, не хочу, так как, во-первых, у меня теперь собака, а о собаке я всю жизнь мечтала. Вот, и
Не знаю, как она с ним уживется, с очередным котиком. Тем более, мой кот, Рыжик его звали, просто он идеальный был, просто кот идеальный. Но он с нами как минимум, вот у меня с детства он жил. То есть мне было там, не знаю, год, наверное, когда мама с моей тетей его подобрали с улицы. Вот. И он так и прижился. То есть у нас уличный был такой красавчик. Вот. И я сейчас не знаю, какой будет следующий. То есть я ж не привыкшая к тому, что коты могут быть бешеными какими-то, знаете. Вот я была у своей прабабушки, но это было уже тоже давно, а у нее кошек там этих штук, не знаю, 10, наверное, было. И одна из них, беленькая такая была, она тупо бешеная какая-то была. Она кидалась на ноги, кидалась на руки, шипела, рычала. А я к этому не очень привыкшая. И я такая типа, не подходи ко мне. Хотя котиков я тоже очень люблю. Я вообще мечтала и мечтаю, когда-то в жизни я все-таки куплю себе кота, но не сейчас, к сожалению, о питерском Арианале. Вот посмотрите, он так и называется. Вот, питерский Арианал. Они такие красивые просто. А еще есть майкуны, но они такие прям не маленькие кошечки. Вот. И еще была какая-то порода маечкин, маечкин, по-моему, где-то так. Вот. А, О, я тоже забрала его себе всех животных, абсолютно. Вы что? У меня, чтобы вы понимали, под парадом у меня 8 парадных в доме, и в начале парадных, там где первое, второе, там ну штук 10 ходит. Тупо, они развелись, они походу плодятся, как в прямом смысле кролики. Что-то я не играю, ничего не делаю. Вот. И этих кошек там просто куча. Собака на них плохо реагирует, то есть она рычит, прям такая ры-ры-ры. Вот. Я их пытаюсь не подпускать, точнее, ее к ним, но они такие милые, господи, они лезут к людям, они начинают вот это мурлыкать. Мой кот не всегда мурлыкал, а эти кошки мурлыкают от каждого взгляда других людей на них. И это прям сердце разрывает, я бы их всех забрала. Вот. А насчет щенка и OLX, я искала везде, где только можно было. И то, как я завела щенка, это был отдельный вид искусства. Мне моя знакомая написала, типа, я ей писала, что я мечтаю о собаке, но я тогда вообще не думала заводить собаку, бо это был конец 11 класса моего, почти, ну, там за 2-3 месяца, плюс-минус, 2, наверное, да, до моего 11 класса окончания. Вот, и мне что-то подруга моя-то знакомая написала, что-то там, начала что-то писать, я ей говорю, что я там мечтаю о собачке, типа, о щенке, но вот у меня кот, и я не знаю, как они уживутся, но все равно хочу, типа, ля-ля-ля-ля-ля. Вот, и она пишет, типа, так пусть тебе, типа, родители как на день рождения на 18 лет, типа, подарят, что, типа, 18 лет, это ж, типа, ого-го-го-го, типа, все, уже, типа, там, буду сама решать. Мне 18. Вот. И, ну, будет 19 через пару месяцев, оказывается, ужас какой. Да. И она такая, типа, ну, пусть согласятся, типа, что ты уже, типа, там, почти взрослая, будешь сама за этим песиком, типа, ухаживать, все дела. Ну, короче, я маму поставила перед фактом. И она согласилась. И я такая, типа, ничего себе. Я начала искать этих кошек. Ой, кошек, извините. Собак. Тоже я обыскала все возможные питомники. Потом тоже OLX. Потом еще какие-то, типа как «Возьми меня», что-то такое, типа там, где просто сайт, на котором эти собачки, кошечки, и их там, типа, я так понимаю, тоже раздают бесплатно, я не знаю. Вот. И я искала, мы звонили. Вообще мы хотели мальчика, собаку, мальчика. Потому что с девочками сложнее. Их надо там стерилизовать, типа вот это бояться, чтобы она там, бедная, детей себе не наделала в животе и так далее. За ней надо прям досматривать прям нормально. И мы боялись вот, что мальчиков не будет, как по факту и оказалось. А потом я увидела объявление этих щенков на руках у какой-то тетушки, бабушки, не знаю. Я увидела этих
милых созданий просто. Я все, я сказала, я хочу. Там было написано, что есть 3, по-моему, нет, две девочки и мальчик. Мы такие, типа, нам мальчика. Она такая, да, хорошо, конечно, приезжайте там, когда захотите. Мы там через недельку, а это по факту был уже почти окончание учебного года. По-моему, как раз-таки я закончила вот школу, да, я закончила школу, и через пару дней мы поехали забирать собаку. Мы приходим, такие типа, а так она еще стоила 3000 гривен всего лишь, типа там 3000 это копейки для меня, ну, как за собаку такую красивую, как она, собаку, еще и таксу, типа, ну это вообще, ну, капец. Думаю, надо. Э, а, ну да, смотря какие собаки, к сожалению, от собак зависит, это даже не от собаки зависит, а зависит от хозяина, потому что смотря какой хозяин. Если хозяин нормальный, то и собачки хорошие. А если хозяин в прямом смысле натравливает этих бедных собак на этих бедных котиков и кошечек, чтобы они распугивали этих кошек и птиц под домами и так далее, то это одно. Поэтому, ну, тут я иногда согласна, да. Вот. Так вот, что я говорила? Ам, да, мы приехали. Вот, мы приехали, да. Такие типа, мы уже здесь, типа там, куда там ехать, подходить, точнее, к дому. Потому что нам, типа, ну, это не заводчица, это просто женщина, я так понимаю, там, ее бедная собачка залетела, и мы забрали ее щенка. То есть она просто их продавала по чуть-чуть. Мы приходим, и они вручают вот так прям в прямом смысле возле, по факту там такой дом, типа сразу лестничная клетка и вот лифт. И они прям вышли с этими 2 щенками, всего лишь 2 щенками, вручили мне этих, точнее мне и маме по одному щенку, сказали выбирайте. Мы такие типа, окей. Ну, мне сразу вручили ту собаку, которая сейчас у меня, я ее сразу забрала. Там было сразу 2. Такая она была уже крупная такса, хотя таксы сами по себе они такие меньше, чем она в разы, да, Шева. Вот. Мне ее сразу вручили. Там была маленькая и была чуть-чуть вот побольше. Мы взяли побольше. Вот. И вот так вот она у нас и появилась. Вот. Поэтому, не знаю, надо прям тщательно, да, смотреть. Вот. И не верить всяким предоплатам. Предоплаты это полная фигня. Не надо верить предоплатам. Я вообще не понимаю, тут за предоплату собаку вам что-то там отдадим или что? Ну, в смысле, какая предоплата? На животных предоплата? Такое себе. Так, я собрала наконец-то на этой второй ферме эти штуки. Так, садим хлеб, садим хлеб. Сколько у меня еще? 15 минут осталось. Нормально. Так что да. А котики? Хочу котиков. Но, к сожалению, боюсь я их заводить. Вот, поэтому да. Так, что дальше? Заходим на мою старшую ферму. Сейчас тут что-то пособираем. Может, уже пароход мой же пришел, да? Да, мы тут не этот. Смузи с маракуйя. Я поставлю. А сколько надо было? 4. Поставлю 4. 3. Ну да, хватит. По идее, хватит. Так что да. Вот. Да. Моя мама вообще думала, что я собак не буду любить, хотя я всю жизнь их любила, я обожала их. Возможно, знаете, есть такая, это, блогер Элли Ди. Я не помню, как ее там зовут в реальной жизни, как ее. Лена, по-моему, да? Если Элли. Ну, короче. ам, ам, О, ну да, ну без подшерстка. Ну, насчет шерсти, да. Вот от нее шерсти просто завались, просто ее очень много. Тут это просто... Элеонора, ничего себе. Красивое имя. Вот. Шерсти от нее тоже. А она еще такая, знаете, я гладила такс, настоящих, вот прям таксу, которую я себе представляла, как я видела в реальной жизни. Такая прям она мини, можно сказать, да, такса.
Она такая гладенькая, но при этом шерсть тоже колючая. У этой она, в принципе, такая немножко грубая, но иногда переменчиво у нее как-то получается. Пузо у нее мягкое, там, знаете, подшерсток тоже. А так она тоже очень колючая шерсть, и ее очень много. Смотря какая погода. Сейчас у нас сколько градусов? Я не знаю. 28, наверное, градусов, почти 30. И у нее сейчас так сильно не опадает шерсть. Когда начинается линька, хавайтесь и бегайте. Потому что она сыпется, с нее сыпется, как снег с неба, прям вот клубками такими. Поэтому да. Ну, вот самое лучшее, это если покупать собаку, и она будет очень сильно линять, тем более летом, потому что зимой они ж не линяют. Вот. Просто надо покупать шампунь от Линьки, прям вычесывать, прям вот вычесывать в ванной, ну, либо в груминг-салоны отводить, но я не отвожу, потому что, а смысл, там нечего им делать, я сама, в принципе, могу все делать. Вот, и прям этим вот шампунем вычесывать, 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 и все. И, в принципе, потом шерсти очень долго не будет. Вот. А насчет без подшерстка, есть такая собака, я забыла, как называется. Она такая еще все тело, типа, у нее почти лысенькое, а мордочка, там, где нос и глаза, вот верхний такой чубчик я называю, он и есть. И еще, по-моему, хвост тоже немножко с шерсти. А вот прям лысых, я даже не знаю. Нету, наверное, таких. Ну, может, и есть. Ну, короче. Поэтому да, тут надо прям выбирать. Бо шерсти... Ну, я думаю, даже те же самые лысые коты, сфинксы, у них есть пушок. И у них тоже есть очень много минусов. Потому что я видела видео в ТикТоке, там, где показывали, так сказать, последствия этих сфинксов на диване. Там диван был такой белый, такой, ну, светлый, короче. А от них столько вот грязи, так сказать, что там уже даже не знаешь, что лучше, шерсть, либо без шерсти. Поэтому да. Но у меня была лысая крыса, кстати. Да, у меня еще были крысы. У меня было очень много крыс. И у меня была лысая крыса. Ну, не у меня. Со мной тут жила одна девочка. Ну, короче, подруга, так сказать, да? Пускай будет так. Вот. И из-за нее я начала заводить себе крыс. Потому что я влюбилась в этих животных. Они просто идеальны. Я их тоже очень, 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 очень люблю. И она себе звала лысую крысу. Ее так и звали Лысая. Да, фантазии много было. Вот. И она такая прикольная просто. И я теперь тоже хочу погладить когда-то в этой жизни лысую эту кошечку, сфинкса. Вот. Но я даже не знаю, где их можно найти. А только можно найти, у кого есть лысая крыса, ой, лысая кошка, и ее погладить. Фух, поэтому да, привет. Да-да-да, привет-привет. Всем привет. Вот, поэтому да, насчет этого шерсти там сильно. А у меня еще, вот я не помню. Вот, например, у моего дяди, он с нами жил же там много, ну, все время до этой войны и так далее. Вот. И потом он там переехал, и всю жизнь он жил с нашим котом. То есть все это время, вообще все эти почти 18 лет, он жил с Рыжиком, с моим котом, и ничего не было. А потом у него началась прям жесткая аллергия на шерсть кошачью. И все. И вот и как прогадать? И у меня тоже появилась, короче, аллергия на крыс. У меня ее никогда не было до этого момента, пока я не завела там, я не знаю, какую по счету крысу. Много их у меня было. И у меня началась аллергия. Вот. Да, да, но я думаю, да, они такие прям, я думаю, они еще теплее, чем, ну, шерсть наша скрывает теплоту. Кстати, насчет собак и теплоты. Э, Это просто подогрев. Шейла, перестань. Она просто подогрев, она такая горячая. Я зимой спасалась именно собакой, потому что она мне грела ноги, потому что все остальное мне не помогало. Так что плюс в собаках они очень-очень теплые, очень теплые. Поэтому да. Фух, да, так, я уже хочу пить. Сейчас я попью. У меня тут чуть-чуть осталось.
Хм, чайка. Чаек. Так, по чуть-чуть развиваем что-то это. У нас прям такой разговорный больше стрим, бо я практически ничего не делаю на ферме, бо я немножко путаюсь. То я что-то рассказываю, то я что-то там делаю. Так что да, заходим. Ой. Так, нажимаем сюда. Сколько там еще осталось? 7 минут. Ну вот сейчас как раз таки 7 минут мы поклацаем хлеб, чтобы не профукать время. Мы и так это сделали по факту своими разговорами. Вот. Фух, поэтому да. Поэтому котики, собачки. Да. А еще у меня есть шиншилла. Ой. Шиншиллы тоже, кстати, очень сильно линяют. Но она не у меня в комнате. Поэтому я не знаю, что там она и как. Вот. Так, садим. Так, нет, я это покупать не буду. Так, здесь у нас же тоже получается. Но я не хочу продлевать. А мне все равно надо будет продлевать, да? Получается. Я поняла. Ну, я коплю, как минимум, алмазы. Все, я отказалась, да? Ну, все, слава богу. Если вы про ячейки, вот, например, здесь, да, то я коплю. Но это мой 66 уровень. Я пока здесь не трогаю. Тут у меня 129 алмазов. А на моем каком-то там уровне, там, по-моему, около 600. Я не помню, сейчас посмотрю. 560, да. Но я пока коплю, я не знаю. Мне трудно с ними расстаться. Я не могу. Я жду, когда у меня появятся наконец-то гроши, деньги, чтобы наконец-то купить и сразу потратить их на алмазы и купить много-много расширения вот этих вот я этих ячеек. По 9 ячеек, но у меня смотря как. То есть я не все активирую ячейки, то есть на моих главных, те, что я постоянно, я скип. Я вот здесь, тут у меня 6, здесь у меня 5, тут тоже 6, ну тут нет, тут 4 получается, да? То есть смотря как, то есть у меня какие события есть, то я и открываю. Поэтому я не всегда открываю. Вот здесь у меня тоже, вот тут больше всего, по-моему, если не ошибаюсь, 7, потому что здесь я много ставлю анигири. До 200. Ну да, ну да. А я вообще, если честно, я в шоке, потому что вообще расскажу, как я начала играть в Heyday. Я ж не рассказывала, по-моему, в моих первых видео или нет. Короче, моя тетя, когда мне было лет, наверное, 7, ну что-то типа того, когда я была совсем мелкая. Вот, она как-то играла в эту игру, и я это увидела. И я подсела на нее из-за моей тети, потому что мне понравилось. А это еще ж какой год, господи, 2014, не знаю, там 15, 14, плюс-минус. Это ж ферма совсем-совсем новая. Сколько там этой ферме уже лет? И я тогда вот это начинала. Я помню, она еще тогда мне говорила, только попробуй тронуть мои алмазы. И я их не трогала. Вот. Потом же я начала играть где-то 5 лет назад в эту ферму. Но это не вот это, по-моему. Потому что ту я потеряла. У меня был где-то 50 какой-то там уровень, я ее потеряла, профукала. И, кстати, да, записывайте с 12 года. Ну вот, я же говорю, вот это только было только начало Heyday темы. И тогда я как раз таки вот из-за тети моей не играла на ее телефоне. И то это было очень редко, потому что это ж тетя, ее телефон, и она постоянно на работе, и не было времени. Вот, и что я говорила? Вот. И я вот это ж играла. И я не думала, что я смогу накопить даже 100 хотя бы этих алмазов, потому что я их постоянно тратила на Тома. Вот. А потом что-то я так раз, два что-то играю. Потом я удалила игру. Каюсь, да, я ее удалила. А потом скачала вот с начала войны, где-то плюс-минус, как раз таки 4 года назад, где-то так, уже 5 скоро будет. Вот, и я ее скачала, и с тех пор она меня вот это вот, так сказать,
поглубила в себя, и я больше ее никогда в жизни не удалю ни за что, ни за какие деньги. Вот. И я вот копила, просто делала. То есть я не тратила, я, в принципе, никогда в жизни не покупала за алмазы украшения. Для меня это прям жесть. Я не знаю, насколько должно быть красивое украшение, чтобы я его купила за алмазы. Вот. И я никогда не тратила, просто играла. То есть я ничего не делала. Плюс, я не помню, с какого там уровня, с 60 или с 50 какого-то уровня, открывается вот склад ускорителей. Начали мне попадаться ускорители на того же Тома. Я уже перестала их покупать. Именно покупать того Тома за алмазы, потому что думаю, зачем, если там, может быть, скоро появится ускоритель, я его где-то там найду, и все. И с тех пор я вот так вот их коплю. Вот. А сейчас я наконец-то настроила свою карту, и я теперь могу покупать через магазин себе алмаз. Вот, поэтому вот так. Поэтому я их пока коплю. Ну, кстати, сейчас, вот давайте сейчас подождем, там 3 минуты плюс-минус осталось. Мы сейчас отправляем эти хлеб, подделаем, короче. Фух. И мы можем перейти на мою самую какую-то там, вчера я создавала, да? 5-й уровень у меня, по-моему. Фермы, что мы вчера видео снимали. Я зайду, и мы попробуем его там все потратить, так скажем, свою ярость на алмазы перекинь, чтобы оно все ушло с этими алмазами. Но это маленькие фермы, так что да. Вот. Кстати, напишите, может, кто смотрит, может, у кого-то есть планшет, как вам играется на планшете, потому что я читаю планшет, я не могу, потому что я много видео видела насчет, ну, типа, как рекомендаций, да, что, типа, лучше играть с планшета, потому что, типа, зрение, хана, что, типа, ну, короче, лучше играть на планшете. И я никогда уже не могу дождаться, когда же уже у меня наконец-то такой планшет, чтобы я скачала себе игру. И меня пугает только одно, что когда я куплю планшет, перекину туда, понятное дело, свою почту, через почту подтянется моя главная ферма, а мои младшие фермы. И вот как? Я не знаю, как их перекинуть. Мои все почты, они все разные. Пароль я, понятное дело, что не помню. И, короче, не знаю. А, Хорошо. Да, вот я эти видео когда-то, помню, в детстве снимала, когда мне было лет, наверное, 8, где-то 2 класс, с моим там другом, короче, по школе. Майнкрафт, ну это тема, наверное, прям популярная была, чтобы дети снимали Майнкрафт на YouTube. Вот. Но тогда, когда это было легче. Сейчас попробуй сними видео и выстави его. Там какие-то проходить надо эти просмотры, еще какие-то авторские права, еще что-то там, короче. И я такая думаю, ой, лучше бы я не знала в детстве, что это будет все сейчас. Но я уже привыкла, так что нормально. Играется нормально. Так, сколько там минут? Все? Все, мы прошли. Не очень удобно. Ну да, но я все равно все-таки мечтаю о планшете. Вот, потому что, ну реально глаза немножко побаливают. Плюс, если будет планшет, вышел, то даже ладно, этот телефон будет доживать свои последние дни, мой главный который. Будет планшет, на нем будет эта ферма главная, а те все остальные на телефоне. Ну, короче, что я хотела вообще сказать, это то, что нужно записывать пароли. Записывайте пароли своих ферм дополнительных. Тем более те, кто смотрит, может, кто со вчерашнего вечера, с моего вчерашнего видео, начал себе делать новые фермы. Реально, записывайте пароли. Я вот записала себе первых 2 пароля, надеюсь, я их не потеряю, потому что я не помню, какая игра под какой моей почтой, и это трэш. Да, планшет, да. Но я не могу. Я хочу планшет. Я буду копить на него когда-нибудь. Ой, так что да. Вот. Фух.
Так вот, все, мы прошли вот эти вот хлебушек мы собирали. Сколько я насобирала хлеба? 54, плюс-минус там еще это. Ну ладно, я не буду трогать. Так, боже, что я хотела только что делать? Садить деревья и потратить алмазы. Да, давайте начнем с алмазов. Правильно? Переходим. Сейчас, вот так вот. Жук, 5 уровень. Йоу, сейчас будем на самом маленьком уровне играть. Вот и Грег нас ждет. Ой, переходим сюда. Так, нет, это старые. Это на следующий день. Вот здесь у меня есть подарочек. 4 топорика. Прекрасно. Что у нас тут? Собираем. Раз, два, три. Переходим домой. Ага, кстати, насчет тоже, да, планшетов, то, что хотела сказать. Я видела видео тоже в ТикТоке. Я не знаю, как эта страна называется. Там такие какие-то названия. Но это какая-то прям, это, как она, восточная, что ли. Вот. Но это популярно, что типа больше восточные и эти страны играют тоже в Hay Day. И там они играли в Hay Day на часах. Это как? Я в шоке. Вот эти обычные часы, типа, ну, там, где можно клацать и отвечать на сообщения, такое вот. Вот. А чё? У нас только 5 уровень. Ну, давайте дойдем до 7, пока что-то тут побахаем по этот. Может, быстренько дойдем до 7 уровня и сможем что-нибудь продавать. Вот. Обычные, типа, это Apple могут быть или еще какие-то. И там было прям, я не знаю, как они это делают, там же ничего не видно. Ты там заходишь в амбар, и ты ничего не видишь. А сейчас разве не такой же шрифт? Потому что я тоже заходила, да. Я помню, это было ужасно. Это был прям для меня ужас, когда было то обновление со шрифтом, который вообще ты не разглядишь вообще никак. И так глаза разлетаются в разные стороны. А тут еще шрифт сделали тонким. Но у меня сейчас обычный. То есть, не знаю. Вот у меня обычный шрифт, как был раньше. Его, я так понимаю, что пофиксили. Не знаю. Может, попробуйте, типа, перейти опять на русский. Вот. Может, он сейчас опять поменялся. Но я, к сожалению, настолько хорошо английский не знаю, чтобы на нем играть. Было бы неплохо, конечно. А еще книги читаю, господи. Кстати, насчет книг. Какие книги читаете? Давайте пообсуждаем. Я, к сожалению, только 2 книги за свою жизнь прочитала, так что похвастаться многим не могу. Вот. Я читала эту «Хирург и ассистент». Ну, она такая популярная. Типа из тех, наверное, многие люди начинали читать именно эти книги, как начать по факту читать с книг, сами книги. Много я со школы вообще ничего не читала, так что про это можно вообще не думать. В школе нормальных каких-то книг не было. Ой, литературу. Ну, смотря какую. У меня, кстати, много книг старых. Могу отправить по ссылке. Да, у меня прям тут склад. Ой, да. Ого, ни черта себе. 3000 книг. Ну, прям, ни черта себе еще раз. Не, я столько не осилю. А, Это по факту, да-да-да-да-да. Я тоже думала. Вот это книга «Хирург», потом «Ассистент», и потом еще штук 12, по-моему, там всего их идет. Получается еще плюс 10, если первых 2 я почитала. И там еще получается как? «Хирург», потом продолжение «Ассистента». А потом каждая книга, штук 10, просто разная история, но по факту тоже преступление, там что-то это. По этой книге есть даже сериал. Называется Риццоли и Айлз, по-моему, что-то Айлз, что-то такое. Ну, там можно найти как-то, покумекать, короче. Вот. Я думала, все. Мне же понравилось читать. Все, буду читать. Капец. Будет у меня полочка с этими книгами. Всю куплю себе эту, как она называется? Как она называется? Забыла. Серию.
Это мой первый стрим. То есть я сегодня пыталась 2 раза начать стрим. Сейчас более-менее, я так понимаю, звук нормальный. Я надеюсь, меня хорошо слышно. И это вот мой первый стрим. Так что это такой залетный, мимолетный. Вот. Так, как мне повысить этот уровень? Я не могу. Это будет долго. Жесть. А я хотела купить эти. Да, вот видите, у меня 58 алмазов. Давайте купим хотя бы вот так 5. У меня остается 31. И сейчас мы откроем какое-нибудь новое молокозавод, например. Скрипит. Ну да, к сожалению, да. Но это такой звук. Это мне надо нормальный и микрофон, и телефон, и все остальное. Не знаю, когда это будет нормально все настроено. Но это такой первый. Может, потом уже на следующий стрим я уже нормально что-нибудь придумаю. Может, будет нормальный этот звук и все остальное. Так вот, и я, короче, прочитала первую книгу. Вот первая книга, вот «Хирург», она такая прям, ну да, интересненькая. Вторая книга, ну, типа, смотреть, точнее, читать можно, но немножко заезжено такое вот. А потом я такая, все, с меня хватит. Я не знаю, когда я следующую книгу куплю, так что хватит. Но я уже, у меня там целый, это, есть список целый книг, которые я хочу. Поэтому да. А, Так, а я же через это и снимаю. То есть я пробовала через стандартный YouTube. То есть я просто зашла, нажала прямая там эта трансляция. У меня не было записи экрана написано, у меня была просто прямая трансляция. И у меня начала записываться просто, ну, типа, камера моя, да? И не получалось. А потом же я начала записывать через вот этот вот значок, вот он у меня летает здесь. Ого, час! Ничего себе. Капец. Скоро будем заканчивать, бо чувствую, у меня нет, не хватит памяти или чего-то. Я не знаю, оно записывается мне в этот... Да, меня Марина зовут. Вот. И, короче, этот... И да, вот. И с тех пор я больше пока ничего не читала. Но я много чего хочу почитать. Там есть много этих книг типа 18+, короче, всякие. Но я не знаю, когда я до них дойду. Так, как мне наконец-то повысить уровень? Как мне повысить уровень? У меня 481 монетка. Так, 16. Все, у нас 4 алмаза. Все, у нас 4 алмаза. Хана. Нам хана. Так, покупаем коров. Ну, в смысле? Ну, нет. Ну, спасибо. Вот сюда. Раз, два, три, 4. 4. Да, поэтому я надеюсь, что я... Ну, почему ты глючишь? У меня заглючило что-то. Сейчас я перезапущу. Ну, не перезапущу. Так, у меня достаточно денег купить молокозавод. Чего? Конечно. Я зайду, конечно. Ну, потом я ж после записи зайду на канал, посмотрю, что там как. Вот. Так. Понятно. Да, ладно, ясно. Да, так. Ладно, я пока не могу. У меня пока нету. Ну, суть в том, что мы купили. Ну, тут еще совсем чуть-чуть. А может, я какой-то этот отправлю? Мне надо что? Яйца и хлеб. Хлеб, хлеб печется. Ну, пытается как минимум печься. Ну ладно, давайте я так психану, короче. Психану, короче. Вот так, вот так. Отправим. Может, сейчас мы сделаем 7 уровень, хоть что-нибудь. Пока он там едет. Фух. Так что да. Так что да. Вот. Уже почти 2 часа. Ну да, мы скоро будем заканчивать, так что готовьтесь, скоро будем заканчивать. Так, ну что? Нет? Нет 7 уровня? Ну, понятно. Сколько не хватает? 37. А может, 32. А вот есть что-то. По 7. 7. И... О, 36. Шикарно. Вот. Так что да. Я вообще не знаю, как люди читают с телефона, например. Да, да. Уже все забито. У меня тоже уже все забито. Я же пыталась сделать так, чтобы у меня было
всех продуктов, там, по чуть-чуть хотя бы, да. И из-за этого у меня теперь вообще нету места. Так, у нас 7 уровень, ура. Да. Так вот, я не понимаю, как люди читают с телефона. У меня мама читает с телефона, с компьютера. Я не понимаю, как они это делают. Я даже когда какие-то фильмы, сериалы смотрю, я зачитываю, типа, о чем этот фильм-сериал, да, и у меня уже глаза разбегаются, прям болят. А тут вообще читать книги еще капец. Так, и газета, да, мы можем попытаться что-нибудь уловить. Опа, видите? Вот так вот мы можем ходить и ловить. Но это прям надо нервы. Опа, смотрите, ничего себе мне сегодня везет. Но, к сожалению, я не смогу себе сейчас увеличить амбар, бо у меня нет места. Места нету, к сожалению. К сожалению, нет места. Так, я помню, что мы сейчас должны были посадить деревья. Давайте, наверное, сейчас мы быстренько, пожалуйста, работай. Посадим деревья. Вот, а еще я знаю, что все ждут, когда наконец-то разработчики сделают второй молокозавод. Да, как вот у нас есть 2 сахарницы, так почему они не могут сделать 2 молокозавода? Вот реально. Это ужас. Это ужас. Но зато, потом, конечно, его надо искать будет, куда установить, там поставить, бо он не маленький. Так, что хотела? Деревья. Так, посмотрим, какие у нас есть. Так, у нас есть лимонное. Мы соберем. Раз. Лимонное собрали. Потом есть апельсины, персики, оливки, вишни. Вот это. Чего у нас нет? У нас мало вот этих. Да, вот я же говорю, в чем проблема добавить 2 молокозавода, реально. Вот две сахарницы, вот 2 сахарницы есть. Зачем нам 2 сахарницы? Нет, конечно, хорошо, что они есть, но, блин, вот прям в тех производственных зданиях, которые реально нужны, их мало, они по одному всего лишь. Почему их немного? Фиг его пойми. Так, что у нас там? Прокрутим вверх. А у меня, кстати, больше нету никаких деревьев, которые можно будет потом открыть. Так, гранатовое дерево надо. Давайте хотя бы по 5 штучек что-нибудь высажу. По чуть-чуть. Так вот, 1, 2, 3, 4, 5. 5 получается, да? Так, тут уже мы открыли путь наш. Так, посадим гуава, пальма, манго. Давайте пальму, наверное, парочку штучек тоже посадим. Чуть-чуть. Я как раз-таки себе сейчас много этих пил нафигачила, стомов. Надо будет не забыть их тоже перекинуть на ферму. Вот. Дальше. Это все у меня есть. Персики есть. Давайте вот это еще добавим. Чтобы уже, так сказать, не было пустым местом наше. Вот так. Тут получается больше. Ну ладно. Вот это поставим, вот это поставим, вот это поставим. И вот это поставим. Вот. А еще, кстати, это мне только что пришло в голову просто. Им бы можно было бы попробовать сделать то же самое, как с пароходом, только с этим, как его? Да. Да. Их очень мало, куда их можно впихивать, эти все. По факту, вот, например, бананы, да, я их впихиваю вот сюда, по-моему. Вот. Смузи с черничным кунжутом. То есть тут есть банан, вот эти вот и так далее. Поэтому да. Так, я сбилась. Что я хотела тут что сделать? Так, это я посадила. Я говорила про Шейлу. Перестань. Успокойся. Не надо гавкать. Она в один момент, если что, может очень громко начать лаять, так что не бойтесь. Может, просто кто-то придет домой. Я говорила про наш пароход. Вот если бы они сделали пароход, точнее вот этот вот, как он называется, поезд, таким же, как пароход. То есть быстрее бы он приходил, чем там, сколько времени он приходит. По времени, я не помню. И если бы он приходил быстрее,
как и пароход. Шейла, ты меня сбиваешь. Помолчи. Это соседи. Успокойся. Мне уже голова кругом от тебя идет. Чушь. Он там тоже, по-моему, раз в 4 часа приходит. И могли бы тоже добавить какие-то подарки за это. Потому что, если честно, меня здесь очень редко бывает. Вот на этом вот, как оно, не заповедник, город, да, наш город. Но меня на нем очень мало бывает. Да, я это имя нашла тупо из-за музыки. То есть я тогда помню, в ТикТоке была популярная песня от всяких тоже животных, там миленькие, там котики, собачки, кролики, зайчики и так далее. И там была песня «Oh my Shayla». И я сказала, ее будет так звать. Поэтому да. А если был бы мальчик, я бы его назвала... Как я его назвала? Я не помню. Салем, по-моему. Вот Салем. Да-да-да. Поэтому... Вот. Да, тоже из музыки. Вот я же говорю, да. Вот, поэтому да. А если бы было там еще какое-то другое имя, но я не помню уже какое. Что такое? Ты уже проснулась? Полноценно хочешь гулять, да? Полноценно хочешь гулять. Вот. Так. У нее, кстати, есть Инстаграм. Шейла, у тебя же Инстаграм. Я могу скинуть вам Инстаграм в Телеграм-канале. Ее. Если захотите, можете подписаться. Там у нас клан собачий. На меня подписаны все собачники Киева. И не только Киева. Да? Я там просто выставляю, как она гуляет и так далее. Я потом добавлю вас, конечно. Если не забуду. Так. Ну, сейчас я добавлю, поищу. Попробуем. Я же добрая душа, правильно? Так, поищем, да? Сейчас будем писать долго и нудно. Так. Нет. П. Так. П-О-В. Ц-П. О. Так. И так. Вот это вы, да? 211 уровень. Ничего себе. Прекрасно. Добавляем. Я добавила, все. Все, я добавила. Так, хорошо. Что такое? Ты хочешь гулять? Ну, скоро мы закончим. Тут еще чуть-чуть осталось. Мы сейчас еще немножко поиграем. Не знаем, конечно, что мы будем играть. Ну, все, я добавила, да. Так, соберем здесь. Я уже не могу дождаться, когда у меня будут готовы наши эти... Вот это вот. Еще долго будет. А может, у кого-то есть... Как оно называется? Соус из маракуйи. Я могу сейчас поставить помощь, и вы можете мне помочь. Чтоб я не ждала долго этого... Готовки этой. И себе поможете, и мне поможете, правильно? Я могу тогда сейчас еще что-то выставить. Я сейчас так вот нажму. Да, может, поможете мне. Бо я так долго буду ждать. Так, а я вам выставлю тортики. Дальше. Что мне еще здесь, в принципе, не надо? Вот это. Вот это можете забрать. Мне это тоже не надо. Я их не особо там... Но мне там надо только 5, да. Ну, хотя бы одну закройте. Смотрите, я могу одну закрыть. Вот. Вы мне одну... Да, спасибо. А я вторую закрою. Все. Прекрасно, спасибо. Все, у меня, оказывается, там было уже 3. Тогда было 2. Так, открываем. Что у нас здесь? Что мы можем забрать? Заберу, наверное, колышки. Да, наверное, колышки заберу. Так, и я вам продам еще. Продам еще пирог, как раз-таки с маракуйей. Яблочный пирог. Тут его у нас так вот. И, наверное, бляха, капец, у меня все равно мало места. Смотрите, я все равно продаю. Да нет за что. Вот. Я все равно продаю, а у меня всегда нет места. Ужас какой. Да, это, наверное, из-за того, что у меня здесь вот мои эти штучки. Штучки-дрючки. Так, что вам могу? Арбузик могу продать. Надо вам кому арбузик? Кстати, кто уже ел арбузы? Делитесь. Я буду вам завидовать, потому что я хочу арбуз. Мы пока не берем. Мне кажется, они еще пока не особо, как это называется, спелые, да? Вот. Я пока их не беру. Хотя я видела такие арбузы, господи. Они как 2 головы. Ай.
Завидую, я тоже хочу арбуз. Я ела персики, все, я люблю персики. Я ела персики и сливы, но сливы я ненавижу, фу. Смотря какие, бывают вот прям вкусные, сладкие, а бывают такие, что прям кислые, горькие даже вот такие вот. Я тоже хочу арбузик, да. Так, ну все, мы здесь, в принципе, так молоко. Собираем молоко. У меня сейчас, кстати, работает этот Эрнест, по-моему, да? Если не ошибаюсь, его так зовут. Дедушка тут. Вот. Да, Эрнест. Что тебе не надо? Что тебе мало? Козьего молока. Ну, я понимаю. Сейчас посмотрим, может, у меня есть. Да, есть. Заберем. Я надеюсь, этот эфир сохранится, потому что тот, который крыжовник. Господи, крыжовник, это, если не ошибаюсь, мама моя его немножко по-другому называла. Как он назывался? В амбаре свободного места у меня очень мало. У меня всего 2 900, а сейчас у меня 2 715 забито. У меня там всего лишь копейки остаются, поэтому я пока его не трогаю. Агрус, это же не оно? Или крыжовник это совсем другое? Я уже не помню. Подожди, крыжовник. Крыжовник. Смотрим. Да, агрус. Мама моя его называла агрус. Он очень вкусный тоже. Я помню еще, он продавался у нас на базарчике, короче. У нас когда-то тут был еще пока живой базар. Сейчас уже его там практически нет. И я помню, там он в стаканчиках продавался. Знаете, такие, короче, стаканы, я не знаю, сколько там миллилитров. Где-то, наверное, 350 плюс-минус. В него еще наливали квас разливной. Вот такие стаканы. И там были вот эти стаканы агруса. Боже, какой он вкусный. Но я люблю зеленый. Вот я не знаю, я, по-моему, пробовала красный, он какой-то тогда был не особо мне. А вот крыжовник, да, вот агрус. Ой, ужас. А еще хочу эту. Я тоже ее постоянно путаю. Голубика, если не ошибаюсь. Есть черника, а есть голубика. Вот то, что побольше размером, вот то я хочу прям тоже. У меня покупали родители как типа на закрутку, на всякие эти, как они называются, варенье, вот. И я тогда помню их все съела, и варенья не было. Так что мне нельзя давать фрукты, которые на варенье идут. Они идут потом не на варенье, а мне. В мой живот. Так, вот это мне не надо. Вот это мне не надо. Вот это мне... Я могу активировать. Не знаю зачем. Пусть что-то там делается. Вот. Ой, земляничка. Ой, малинка, клубничка. Кстати, клубнику я ела, да. Да, клубнику еще ела. Но у меня настолько часто ее берут летом родители, что я уже не могу ее есть, если честно. Поэтому от малинки, да. От малинки бы еще чего-то там. Что еще бывает? Не помню. Да. Я помню как-то тоже на варенье дедушка у меня покупал, как оно называется? Оно похоже на сливы. Тоже такое же. Как оно называется? Как оно называется? Забыла. Оно такое же, тоже кругленькое, темное, очень похоже на сливу, но оно как-то по-другому называется. Я забыла, как оно называется. Ну, короче, боже, он мне тогда сказал ее перебирать. Вот косточки убирать с нее. Выталкивать там это все в разные типа кастрюли. А я тогда ее так переела ее, что после этого я ее больше в жизни никогда не буду есть. Прям, она у меня прям в ужасах будет сниться. Да, и смородина вкусная, да. Ну, я не знаю, с такими у нас сейчас такая вот эта вот переменчивая погода, то у нас 40 градусов, то у нас еще там, я не знаю, то у нас потом холод, град, дождь и так далее. Я иду. Сейчас я вспомню, да? Мне что-нибудь там поставили? Да ладно. Так, молока вот это вот, да? А что тут? Что тут у вас? Ничего себе, это мне? Да ну, вы что? Спасибо! Господи! У меня мало этого места. Спасибо. Божечки, это прям праздник какой-то. Праздник. Спасибо большое, спасибо.
Да-да-да. Боже, я вспомнила еще. Когда-то в школе, когда была. Ой, а я вам тут что-нибудь помогу тоже. Что я пока могу пособирать тут. Некоторые задания могу вам поотправлять. Тут, скорее всего, я не буду, потому что у меня 9 всего лишь этих. Вот, вспомнила я как раз-таки, когда-то в школе, когда была, там был у меня одноклассник один, и он услышал о том, что я играю в Hay Day, а я тогда как раз-таки тогда скачала эту игру, и тут аж до 50 какого-то там уровня, короче, до нее доходила. Вот. Вот. И что у вас тут еще можно? А, нет, у меня мало, к сожалению. Вот. И я, короче, сказала ему, что я там играю, ля-ля-ля. Он скачал эту ферму свою тоже. Он, оказывается, тоже в нее играл. И он мне отдал все свои материалы. Боже, какая я была на седьмом небе от счастья просто. Но он мне не играл, типа, он просто отдал ее и все. Я такая, боже, спасибо. Так что да. Так, давайте сейчас посадим морковку, того, чего у меня, как всегда, мало. Вот это посадим. Чего-то там еще посадим. Чего еще посадить? Вот это посадим. И вот это посадим. И вот это посадим. Чтобы он просто тут что-то там досаживалось. Так, тут я могу забрать ежедневные награды. Я не знаю, как это работает. Вот на моей старшей ферме, вот 120 уровень. Может, это с какого-то уровня такой начинается или как. Но я могу забрать эти ежедневные награды просто щелчком пальца. То есть вот так вот нажать и забрать. Потому что на всех остальных фермах мне надо смотреть рекламы. Но я их не смотрю. Я там не забираю никакие эти вот вещи, подарки и так далее. Вот. Так что да. Так, здесь давайте сейчас мы поставим продукты. Будем уже заканчивать. Да, серьезно? То есть, когда я покупаю что-то типа в магазине, например, алмазов, то типа реклама прям автоматически. Понятно. Спасибо. Буду знать. Но я не знаю, буду ли я там на следующих своих тех фермах что-то покупать за реальные деньги. А, кстати, такое было уже. Это было прям... Я почему-то думала, что это моя старшая ферма. Я поняла. Но я всего лишь пару раз покупала. У меня сейчас что-то грузится. Виснет немножко. Сейчас оно отвиснет, и я на всякий случай продолжу что-то говорить, да? Так вот, я покупала сколько раз? 2-3 всего лишь, по-моему. По-моему, где-то около 3 раз всего лишь покупала за реальные деньги тут, на моей самой старшей ферме. И то это были алмазы, тупо там гривен 20. Ну, это копейки. Ну, реально, согласитесь, это копейки. Каждый игроман так говорит, что это копейки. А потом каждые 20 гривен перерастают в еще больше. Но со мной, я надеюсь, такого не будет. И я пару раз покупала алмазы. И как-то я зашла на свою, вот ту вторую, нет, наверное, третью, вот какую-то из, либо 66-й, либо 56-й уровень. Я зашла на какую-то из ферм и увидела у меня здесь сбоку, там, где кораблик, там, где 1 день 21 час остался, вот здесь, снизу, там, где деньги. Там была такая, короче, рекламка, типа, купите там за 102... не за 125, а за 25 гривен, тоже копейки, я считаю. И там были всякие принадлежности для амбара, силосной башни, расширение места, 60 алмазов или сколько там. Деньги еще были там тоже 1020 или сколько, я не помню. Вот. И я такая, типа, ну мне это надо. А я почему-то думала, что это мой старший уровень. Вот этот вот. И я думаю, ну мне 100 пудов надо. Вот. А потом оказалось, что это была моя младшая ферма. Думаю, ну ладно. Но зато я потом себе там тоже увеличила некоторые эти ящики, ячеечки по чуть-чуть. Перестань. Ты чего рычишь? Ничего ты рычишь. Скоро пойдем гулять. Сейчас мне тут надо немножко понаставлять продуктов, я слишком заговорила за сегодня. Вот, и мы сейчас понаставляем. Вот так, раз, два. Тут вот это поставим, тут вот это поставим. Тут у нас чай. Чай. Тут у нас вот это поставлю. Тут вот это поставлю. Так что да. Я не знаю, когда я наконец-то успею себе купить вот эту вот сельскую регатту. Правильно, да?
премиум за 125, потому что постоянно зарплата перепадает, не моя зарплата, к сожалению, перепадает именно на пятницу, когда она будет, а там я, к сожалению, так не получится, короче, купить. Но может в этот раз получится, я не знаю, потому что хочу. Кстати, вот напишите те, кто покупают фармпас. Мне очень интересно послушать, потому что раньше мне так казалось, что фармпас был лучше, потому что там было много опыта, было много денег, было много этих, как они, забыла, как оно называется. Вот этих вот ящиков, короче. Вот что мы видим сейчас на экране. Вот. Не за что, не за что. Да тебе спасибо за столько этих продуктов. Так еще и за копейки. Вот. Да. А потом, я так понимаю, оно все скатилось. То есть, но сейчас я смотрю, здесь, в принципе, тоже достаточно. Вот, я же говорю, да. Вот, оно реально испортилось. Прям вот, к сожалению, да. Вот тут, например, тут 2 звезды. Ой, извините. Так еще и за сколько? За почти 500 гривен. Ни черта себе. Не, спасибо. Я не буду. Вот смотрите. 92 тысячи. Да. 92 тысячи. У меня сколько? 617 получается, да? 617. Тут 92 тысячи. Тут есть еще тройные. Тут 192. Ну, в принципе, плюс-минус за эту сельскую дорожку, точнее фармпас, ну, в принципе, можно подняться. Да, ну я, в принципе, не знаю, к сожалению, да. Но я, кстати, у меня же есть еще второй мой уровень. Я могу и со второго уровня на вас подписаться, почему бы и нет. Только там я, наверное, тоже вообще забита. Сейчас посмотрю, что у меня здесь за продукт. Да, у меня тут тоже забито, прям под ноль. Жесть. Жесть. Но я сейчас могу продать, потому что я все равно буду продавать. Сейчас заберу это все на втором своем уровне. Вот так. Я только за. А, да, благодаря фармпасу, я же говорю, там можно прям, ну прям подлететь. И мне кажется, за один фармпас, ну, смотря какой уровень, там под каждый уровень свой уровень идет, и типа больше опыта. Вот. И можно, я думаю, 2 раза улучшить. Вот прям 2 раза улучшить, мне кажется, можно. Поэтому, я не знаю. Я не знаю. Вот когда я в этой жизни разбогатею, в этой жизни я не знаю, когда это произойдет, но я попытаюсь. Что такое? Привет, пес. Скоро идем. Сейчас я повыставляла, я попытаюсь собрать на этой ферме с той фермы. Короче, сейчас разберемся. Будем уже заканчивать, да. Так, тут я соберу вот это. Вот видите? 30 получается, да? Я больше не смогу. Ладно, сейчас мы перезайдем. Выйдем. Ой, там на улице солнце. У нас завтра передают грозу. Ну да, потому что 500 гривен это, блин, капец. Да, с учетом еще... У меня по факту очень много. 2 уровня. Ну вот, пожалуйста, да. Я же говорю, то есть, смотря еще... Бывает так, вот надо прям попасть в день. То есть бывают дни, когда прям очень много заданий, много событий, много подарков. Там выполняешь, много времени свободного. И там, и там, и там. И получается быстрее добивается уровень. А бывает такое, что за месяц, ну, 1 уровень проходишь, и все. Но я помню, что я где-то за месяц когда-то прошла уровня 2. Вот плюс-минус. Так, яйца я продаю, бо яйца мне, в принципе, здесь не надо. И за еду заберу здесь тоже продукты. Что ты, собака, ноешь? Привет. Что собака ноет? Ты такая собака ноет, да? Да? Собака ноет. Так, я здесь соберу вот это. Тут мне не хватит. Ладно, это я сейчас соберу со своей старшей фермы. Ой, да. Но у нас тоже соседство хорошее попалось. Ну, с учетом того, что в соседстве моих ферм аж 4. Не знаю, это читерство или нет. Но мне кажется, самому соседству это в плюс идет. Вот. Что у меня аж 4 на каждой ферме. Вот. И я выполняю все.
А что так? То есть я не все купила сейчас. Так, что я там хотела? Найти Ярика, да, Ярик. Сейчас я попробую найти. Что там? Сейчас я найду. Вот, нашла. Вас найти еще здесь хочу, да? Давайте. Что, собака, расскажешь? Ты хочешь к нам в прямой эфир, да? Ты хочешь к нам в прямой эфир? Так, ПОВ. ЦПО. Ну, да. Ю. Оп. Все, я вас добавила. Так, я вас добавила. Где вы? Где вы? Не показывается. Сейчас найду. Сейчас найду. Да, собака. Да, собака. А что я там хотела еще рассказать? Я забыла. Тоже насчет... А, вот, я вижу. Всё, вижу. Что-то хотела еще рассказать. Не помню, что хотела рассказать. Что я хотела рассказать? Тоже что-то насчет фармпаса и уровня. Не помню. Ой. Помню, кстати, как-то вот это ж... Это было, по-моему, в этом году. По-моему, да, в этом году. Что ты хочешь? Я ж получила 100 уровень. Я тоже была на 7 небе отчасти, если честно. Вот. А потом тупо щелчками. 1, 2, 3, 10, 120 уже вот уровень. Я, если честно, думала, что у меня не будет так много уровней до конца года. Но теперь я в этом не уверена, и я надеюсь, что, возможно, до конца следующего года уже, получается, 27-го, да, у меня, возможно, будет еще больше уровней. То есть, например, где-то около 150 плюс-минус. Это прям если вдруг. Так, ладно, сюда я еще потом зайду. Я добавила вас еще на этой ферме, так что теперь да, теперь вы у меня везде есть. Вот. Да, так, тут хлеб, собирать не буду. Так, переходим на главную ферму. Сейчас я еще раз здесь что-то поставлю, я так отвлеклась, как всегда. Посмотрим. Вот. За эфиром я подписалась аж 5 человек, ничего себе. Это круто, это круто. Ой. Мне, кстати, будет интересно, как я добью хотя бы 500 человек. Это будет прям трудно, но надеюсь, не так трудно, как я себе... Да, ты ноешь? Не так трудно, как я себе представляю. Вот. Так. Тут что у нас есть? Пчелы соберем? Нет? А, нету места, да. Тут у нас тоже ничего. Тут можно, конечно, собрать. Я же надеюсь, они сейчас не... Да. Нет. Да, они еще нормальные. Тут соберем. Так. Немножко. И, в принципе, все. Насчет, кстати, ой-ой-ой. Почти 2 часа мы с вами. Ничего себе. Я думала, мы будем меньше. Уже 4 начала этого. Насчет, кстати, украшений. Я эти украшения, скорее всего, покупать не буду. Вот этот вот сено, дорожка. Ну, дорожка еще возможно, потому что я хочу ферму немножко улучшить в плане осени. Эти украшения я забрала. Здесь я не покупаю ящики, потому что тут всего лишь 1 звездочка. Там, по-моему, только 3 дается. Вот. Да, стримчик на полчасика. Да, я в шоке. Ну, я прям рада, что прям даже есть те, кто хоть что-то пишут. Потому что расскажу. Последнее, что я расскажу. Я обещаю, надеюсь. Я не помню, в моем телеграм-канале в самом верху прям, я, по-моему, там все удалила, либо нет. Потому что тот телеграм-канал был сначала по моим работам из бисера, потому что я плела из бисера, и, ну, по факту и плету, но сейчас я ничего не делаю. Вот. Ну да, вот, да. Да. Так вот, я там делала фигурки из бисера, типа пыталась как-то их продавать, чтобы, ну, хоть какую-то копейку зарабатывать. Потому что также, вот, насчет собаки, я пока не могу, к сожалению, пойти работать. Я бы уже давно работала, но я, к сожалению, не могу работать пойти, потому что ее надо стерилизовать. Дома оставить ее опасно, потому что здесь свои нюансы есть. Вот, я, к сожалению, не могу ее пока оставить дома одну.
Плюс она ужасно ноет. Когда остается дома одна. Бедные соседи, отвечаю. Вот. И я пыталась продавать эти фигурки. И в ТикТоке выставляла. У меня даже какой-то ТикТок там поднялся чуть ли на 100 тысяч просмотров. Я не знаю, как это получилось, но как-то это получилось. Вот. Потом... Так, давайте в рыболовную зайдем. Я туда еще не заходила. Вот. Потом что-то все затихомирилось. Никто ничего не По факту никто ничего не покупал, к сожалению. И у меня не было вообще подписчиков из-за этого ТикТока, да, в Телеграм-канале. Вот. И я тоже пыталась стримы вести и в ТикТоке, и тоже ничего. То есть там не было никакого потока, а тут хотя бы как-то. Так что хоть что-то хорошенькое, правильно? Так, тут у нас что? Тут 1, 2, 3, 4, 5. Собираем. Кстати, сейчас скажу. Я бы хотела, чтобы они увеличили вместо раков. Это надо. Мне это надо. Я хочу много раков. Потому что тут всего сколько? 6 помещается их. Как и уток. А я хочу больше. Мне этого не хватает. Я хочу побольше места для уток и раков. Почему они это не пофиксят? Это грустно. Так, да, собрали все, да? Так, что-то я еще только что хотела посмотреть. Если не ошибаюсь, сейчас мы зайдем посмотрим. Ой, не туда нажимаю. Не туда нажимаю. Выходим. Тут я все поставила, да. Так что, короче, да. Так что, короче, хоть как-то, хоть какой-то поток. Так, ну мы здесь все сделали. Вот, хотела посмотреть. Да, я уже здесь все собрала, я уже об этом говорила. У нас осталось 4 дня 20 часов. Это получается в понедельник, да? Если я правильно считаю. Вот. Но здесь покупать, вот, не знаю. Ну, кстати, можно. Каких-то 3 молота, да. Но у меня нету места, если сживаюсь. Прям полностью нету места. Там уже прям надо все чистить. Ой. Да, да. Но я работала с 14, потом школа, а потом работала пароход закрыть. Сейчас я зайду, посмотрю, если у меня будет место выйти. Сейчас я посмотрю. Вот, потом я работала получается, с 17, да, на работе. Не, мне не хватает, к сожалению, бобового соуса. Одно закрыла, а бобового соуса мне не хватает. Вот, да. И, короче, работала 3 месяца. И вот потом же школа, а потом собака, и теперь все, я теперь на шее сижу. Но, кстати, насчет фигурок по бисеру, я их продаю сейчас в магазинчике, у нас здесь есть магазинчик рядышком, типа там тоже бисер, все вот эти вот дела. И там женщина мне разрешила продавать, и когда-то что-то там берут, но пока не густо, не густо. Да, да, вот перьев тем более. Не за что, не за что. Перьев реально очень мало. Прям грустно. Я выберу вот этот. Чего мне здесь не хватает? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ой, идеально. Все получилось. Ну да. Но я еще тоже шучусь. Я сейчас тоже в этом. Но я в колледже, типа дистанционном. То есть мне, к счастью, не надо никуда ездить. В этом не повезло. Вот. То есть у меня практически свободный график, это вообще идеально, я считаю. Я свободно могла работать, но, к сожалению, никак. И с собаками не берут. Ну, это, конечно, моя уже проблема, понятное дело, что никто не обязан. Вот, но все равно. Ладушки, я уже отправила пароходик. Посмотрим, что там следующее будет. Вот, будем заканчивать, бо реально уже время. Вот. Пойду я гулять с собакой. Вот, поэтому всем спасибо за просмотр. Всем спасибо за стрим. Всем, кто что-то писал. Всем, кто помог. Ярик, спасибо тебе, реально. Спасибо. Вот, сейчас я буду разбираться, как выключить стрим. Я боюсь, я не знаю. Главное, чтобы он выключился и сохранился, я надеюсь. Вот, да, спасибо. Следующий стрим, возможно, кстати, будет на днях, бо мне понравилось, реально, мне очень понравилось стримить. Я прям
Мне очень понравилось, поэтому посмотрим, как получится по дням, когда у меня никого не будет дома, никто не будет мне мешать, никто не будет рычать, да, Шейла? Вот, и я напишу в телеграм-канале все, как всегда, все будет там. Поэтому все, всем хорошего дня, всем спасибо еще раз, всем пока-пока.